Часто болеете? Ваши ОРЗ затягиваются, насморк и кашель никак не проходят. Возникают осложнения, то гайморит, то отит, то бронхит. А может быть, вас замучили слизь в горле, герпес, молочница? Если это так, слушайте внимательно, потому что этого вам не скажет никто. Хотите избавиться от этих проблем? Никогда не сочетайте крупу, муку, крахмал и сладости. Такие, казалось бы, полезные: мюсли, гранолы, кашка с фруктами, шарлотка безобидная, эклерчик. Они губят ваш иммунитет. Никогда не сочетайте сладкое с белком. Сладкий протеиновый батончик, молочный коктейль, мороженое, сладкий творожок или йогурт с полезными бактериями, стейк, запитый сладкой газировкой. Такое сочетание губит ваш иммунитет. Как это происходит, разворачивайте описание под видео и читайте.